уже снимает. А? Снимает уже. Слишком высоко пустил его. Ветер сдувает, да? Это из-за того, что он спускается. Завихрение, да? Скорость спуска. И чтобы он поддерживать мог это все дело. То есть как бы там со скоростью надо баланс иметь. То есть когда сильно сбрасываешь газ, во-первых, вес, да? Ты же видишь, над землей тоже. Ну да, да. Он быстро высоту набирает в этом случае. Ну он резкий, я говорю, очень. Камеру приделать еще и кручу. С очками особенно. Можно было на фотоаппарате снимать, конечно. А говорят, кстати, с металлической поверхности его лучше не запускать тоже. Это из-за пропеллеров? Да нет, из-за того, что компаса, да. А ничего, что земля тоже вроде из металла содержится там. Ну, видать, не так, настолько количество к машине. Интересно, что он когда так ровно пошел от меня, да? Угу. А когда на себя, ты видел, да? Он набирает скорость начал. Видишь, он набирает скорость сразу. Ну да, да, да. Понимаете? Когда газа убавляешь, чуть он ровно идет. Ну снимать вот так, я говорю, нормально. Ты знаешь, учил так. Его можно компьютер подсоединить, и там можно сделать, ну, отрегулировать, какие точки будут облетать. Это GPS он привязать. Ну да, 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 привязываешь к GPS. От машины уходи. Спокойно.
сколько уже прошло время?